самого вот, одна четверка домкратов там, следующая четверка домкратов здесь поднимаются вагоны, да, из тяжела для того, чтобы заменить какие-то узлы. То есть колесные пары, двигатель, тележку заменить. Или просто что-либо отремонтировать под вагоном оборудования. Значит, основные, основные здания депо основное да, в 1965 году. Считается, оно ну, открыто в 1965 году. Потом были там дальнейшие постройки, да, производились, то есть увеличились количество канав, там, административный корпус. Но вот открыто оно было первая его, значит, часть в 1965 году. Ну в депо. То есть, если они выезжают составом из депо, машинист приходит сюда, получает, что у вас? Получает он лист, маршрутный лист, да, реверсивку, там, перчатки диэлектрические, с которыми он является на состав. Значит, вот вы видите большой планшет, да, он на нем условно изображено, значит, что? Парковые пути депо, значит, каналы депо. И показаны вот, ну, некоторые вагоны, это которые не в движении, сейчас не эксплуатируются временно. Значит, вот здесь, с правой стороны, вы видите, это полностью изображены составы, да, по вагонам. Значит, вот темная движущаяся лента, это маршрут. Почему движущая? Каждый день у состава меняется номер маршрута. Желтые номера, это номер цепа. Номер цепа, он постоянно за цепом закреплен э и не меняется. Значит, вы его можете видеть вот на лобовом стекле, да, справа в углу на бит трафарет это номер цепа. А номер, э, номер маршрута меняется внизу, каждый день, и он находится внизу, там это сменные карточки такие. Значит, ну для чего это надо? Там, это для, необходимо для выполнения ремонта. Там за определенными маршрутами э, закреплены определенные ремонты. То есть, когда состав добегает этого маршрута, ему производится ремонт. Тот, тот, или иной объем. Сейчас мы можете посмотреть. Они подумают, что я и а работаю, мне нужно А не может, вам по украински, но все украины, русские, Не Мониторы показывают. Сейчас вы видите, вот слышали, я объявляла. Состав прибывает на 17 канал, второй канал. Забираем на 17-ю 2. Все составы с линии снимаем депо если по графику. Вот пользуемся графиком дежур, графиком движения по езде. Сейчас я вам покажу. У меня здесь выписочка. Вот я просто куда захотел, туда, вот туда зашел. Вот. Есть график, это мы выписываем. Вот у нас график движения Кто той железнодорожной может видеть. На железной дороге э, график полненного движения, а у нас график руку поездила, мы его не на выписку. Вот сейчас состав, вы видите лукушечку. Ну, и на компьютере ну, пульт, пульт показывает о том, что состав стоит. И сейчас э, дежурные откроют дверь, и состав заберут на 17 канал, второй показатель. Значит, здесь 28 канал для стоя э, составу. Не на всех. С третьей, по седьмой, с 13 по 17 по 17 глубокие каналы. То есть, ну вы представляете, как вот машина есть, да, глубокая на, на мост ставят машину, так и составы осматривают. На некоторых каналах два состава стоит, на некоторых Малышко. по вот. Люди Не работают, э, что вы хотите Малышко. посмотреть. Малышко. Так я, здесь тоже видно. Малышко. Значит, э, ну по поводу тех процессов, тут э, все работают, все осмотры, Т1, ТО2, все делается у нас в депо. На вот сняли состав с линии, согласно графика, и уже его там раздевают, разбывают, моют, дуют, ремонтируют. Вот все, что вы можете. Этот компьютер показывает, куда да. состав зашел. Стрелки у нас все, тут. сигналы. Ну, я хотела, чтобы кто-то что-то Вам удобнее было, когда старый пульт стоял, например, или по мониторам работать? Значит, старый пульт стоял еще и очень-очень давно, и было здесь удобнее работать. Ну, хорошо, скажем так, например, у нас на дне станции делали так, строили МПЦ, набор микропроцессоров, но все равно управление ведется с компьютера, оно отображается станции. Первое это ТО-1, потом... Дальше есть каналы, там там проводится ТО-2, ТО-3. И э, отдельным вагоном делают ПР-1, ремонт и ПР-2. Значит, здесь у нас на каждой канале два указателя. То есть, ну, практически на большинстве каналов два указателя. Да? То есть здесь может находиться один состав, за ним находится второй. То есть могут выстраиваться 10 вагонов. Здесь два указателя, так называемой удочкой. Да? Для того, чтобы подать непосредственно на вагон, существует там такой пальчик, да, на который одевается эта розеточка. Да? Вот. Значит, здесь находится вот там первая, вторая канала, да, в цехе отстоя. Здесь это начинается третья канала, и вон там заканчивается 27 каналой. И за ней, значит, там вот за стенкой есть 28 канала, но это для мойки подвижного состава. Да, для мойки подвижного состава одна канала. Значит, всего в депо есть 288 вагонов. Это приписной парк депо. 288 вагонов. Из них 255 это вагоны, которым свыше 31 года. Вот. Остальные вагоны, 33 вагончика, это самые из них старая это 2003 года. Вот, значит, ну, вагоны там разделяются по сериям. Это... Самая старая серии это Е, потом идут ЕЖ, 81-501, 81-502. И вот эти вот вагоны, которые 2003-го у нас и 2006-го года, это 81-717, 714. Давайте пройдем туда дальше. То есть здесь замкнутый цикл, вода используется постоянно одна и та же, ну там пополняется как-то периодически, то есть тут добавляется раствор моющий, да, вот, и... Вот в эти баки. Да. То есть состав, вот мойка вот здесь. Вначале вот да, находится. Состав проходит полностью через нее. И сюда он уходит весь целиком. И потом в обратном порядке также выходит. Значит, они моются по определенному графику, да, ну больше всего моется их выходный день. Того, а что, что видите, что это, было. Было. это когда прошел прошли, состав, потом его обдувают чистой водой.

соответственно у каждой фамилии, каждой буковки, вот карточки у них. Он разбивает, естественно, да, берет карточки и садится сюда с карточки с маршрутным листом. Мы по его маршрутному листу ищем в компьютере фамилию и измеряем пульс Если он нормальный, значит мы допускаем к работе. Если параметры давления нормальные, мы допускаем к работе.